Ну что, Елена, как там обстановка? В целом нормально. Новые гости прибывают, уже прибывшим проводят экскурсию. Ну что же, похоже, все действительно в порядке. Скажу по секрету, я не очень хотела устраивать очередной зимний кубок в виде дня открытых дверей. Но, может, я и ошибалась? По секрету, ты в прошлом году заявила, что этим больше не хочешь никогда в жизни заниматься. Ну, немного преувеличила. Непреложного обета же не давала. И в позапрошлом году, Переутомилась, с кем не бывает. и в поза. Достаточно. В этот раз я просто выполню свою часть. Ничего сложного. Вчера ты говорила, что день открытых дверей – это очень ответственно. И это тоже. Нужно беречь силы, раз уж мы пригласили в Хогвартс родителей всех учеников. Нужно продемонстрировать им, как хорошо их дети содержатся и чему уже успели научиться. Это поднимет общий дух, ведь что может быть лучше, чем чувствовать поддержку семьи и близких? Но я думаю, что все пройдет отлично, ведь у меня такая хорошая помощница. Мам. Не правда ли приятно, что наша часть испытаний на зимний кубок идет последней? Все готово, не нужно спешить, торопиться, переживать, что-то доделывать, переделывать, чинить, подстраивать, в последний момент менять планы из-за кого-то, снова переделывать на бегу, подгонять, нервничать, злиться. Так что там, как идут дела у остальных? Нормально. Сейчас разыгрывается кубок Гриффиндора. Опять же, система подсчета в этом году гораздо проще и удобнее. 4 кубка от каждого из 4 деканов, а в конце по общим итогам самый главный зимний кубок. Проще некуда. Вот декан Гриффиндор и решил устроить простейшее состязание. Стандартный дуэльный турнир. Действительно несложно. Турниры проводятся регулярно, и к ним все заранее готово. Ну, кроме родителей. Что? Семьи студентов из разных районов Британии и из разных сословий. Споры о результатах дуэлей множатся, и уже объявлено 6 настоящих дуэлей, и перчатки продолжают бросаться. Перчатки бросаются? Ох, надеюсь, никто из господ рыцарей не пришел в доспехах. Ну, не все. Ох. Однако, я надеюсь, милорд Гриффиндор уже разбирается с ситуацией. Он пока занят. В половине дуэлей участвует он сам. О, Годрик. А что остальные основатели? Они же придут на помощь в этом кризисе? Профессор Хаффлпаф разворачивает полевой госпиталь. Говорит, раз там будут настоящие дуэли, это отличный повод попрактиковаться в оказании первой помощи. Что? Она не собирается останавливать ссоры, а наоборот использовать их? Не ожидала от Хельги. Ну, а декан Слизерин? Хотя я уже догадываюсь. Декан Слизерин предложил во всех спорах признать магов победителями, а маглов проигравшими. В общем, там тоже дуэль. Так, раз уж у нас все готово, не вижу, почему 2 благородным волшебницам не помочь своим коллегам. Совсем чуть-чуть. Отправляйся в башню, встретимся у меня в кабинете. Ого, ты уже здесь? Так, я узнала имена гостей-дуэлянтов. Вот список сатисфакций и контрибуций оскорбленным господам. У них у всех есть грешки, так что я думаю, это должно заставить их примириться и отменить дуэли. Передай, пожалуйста, этот свиток Хельге. Ее дипломатические способности помогут. Это передай Годрику. Мы на лето задумывали это испытание, но придется использовать его сейчас. Вместо дуэльного турнира пусть устроит охоту на монстров. Я прописала заклинание для ограничения участка леса, заклинание для пробуждения малых арахнид, заклинание для защиты их от холода, заклинание, которое будет вести подсчет трофеев, чтобы все участники честно получили свои очки. Малые арахниды не опасны для жизни, и охотиться на них могут даже студенты. А если кто из них не сможет совладать с монстром, то просто нужно будет потом достать его из паутины. Все, беги, пока они не разломали замок. А я
вернусь к своим делам, где все готово, спокойно и без форс-мажоров. Я еще раз проверил точки микропорталов. Ошибок нет. Количество шкатулок совпадает? Да, всем хватит, и 10 запасных. Дивно. Значит, у нас все под контролем. У нас, да. Не нравится мне, как это звучит. Испытанием от леди Хаффлпаф было обнаружение ядов в еде. О нет, Хельга же не использовала настоящий яд. Нет, в роли яда выступало зелье, делающее голос писклявым, как у феи. Участники должны были из 3 порций неизвестного блюда определить чистую и съесть, а потом вслух об этом сказать. Кто говорил пискляво, проиграл. Я помню, как Хельга готовила это зелье. Оно действует лишь минуту, достаточно только для того, чтобы определить результат. Неужели с этим возникли проблемы? Проиграли почти все. Как же так? Непонятно, даже отличники дома Хаффлпаф не справились. Это и правда удивительно. Ну, надеюсь, Хельга разберется. Уж чем-чем, а в вопросах питания ей ничья помощь не нужна. Никогда бы не подумала, что приправы так сбивают. И тем не менее, это так. Хельга для задания выбрала экзотическое блюдо из далеких восточных земель. Это логично, чтобы оно было одинаково незнакомо всем участникам. Но острая приправа, которую она использовала, является довольно жгучим веществом, и почти все проверочные заклятия эликсиры определяют ее как яд. Ну, на этот раз обошлось без дуэлей хотя бы. Да, Хельга молодец, быстро сориентировалась и предложила студентам приготовить друг другу блюда из их родных мест, что привело к росту дружбы и сплоченности. А чем же ты тогда так озабочена? Я перепроверяю чары, которые мы налагали на шкатулки. Как бы не столкнуться с подобным недоразумением из-за того, что все ученики из разных частей Британии. Да не переживай ты, мы 100 раз все перепроверили. Не переживаю. Я спокойна. Все под контролем. Все нормально, правда? Вообще не переживаю. Только кое на что еще взгляну разок. Ну, мам, ну все в порядке. Мы миллион раз все перепроверили. А траектории? Проверили. А совместимость? Проверили. Помехи, фоновый шум? Матушка, ты изолировала замок. Сюда не только помехи не проникают, но и скоро свет перестанет проникать. Хорошо, хорошо. Что мы могли упустить? Мы все учли, не переживай. Ладно, хорошо. А что там испытание Салзера? Ну... Ну, мам, как ты? Нормально. Я в порядке. Точно? Может, тогда выйдешь, речь скажешь гостям на прощание? Годрик скажет. У него голос громкий. Твое испытание единственное, которое прошло без проблем. А если ты не выйдешь, дядя Салзер заберет все лавры. Да на здоровье. Я все равно никогда в жизни больше не буду участвовать в этих зимних кубках. Ага. Кстати, а кто в результате увез главный кубок? В том-то и дело, что никто. Равена Рейвенкло из дома Рейвенкло решением деканата школы Хогвартс вы объявляетесь чемпионом зимнего кубка. Пойдем на вручение. Все хотят тебя поздравить. А это ведь против правил. Все прочие основатели решили, что кубок получит тот, кто приложил максимум усилий и добился максимум результатов.
Думаю, я знаю, чья это была идея. Хорошо, я сейчас подойду. Мне нужно сказать еще пару слов. Это кому? Дорогие друзья, уходящий год был очень непростым и странным. Он принес в нашей жизни множество сумбура, рушил планы, разлучил нас с друзьями, любимыми, с близкими людьми. И пусть будущее скрыто от нас завесой тайны, все же хочется надеяться, что наступающий год принесет нам больше счастья, радости и удачи. От имени всех основателей я хочу поздравить вас с зимними праздниками, пожелать всем здоровья, счастья и удачи. Будьте смелыми и сильными, немного азартными. Будьте добры, цените дружбу и любовь. Совершенствуйтесь, стремитесь к знаниям, читайте хорошие книги. Ставьте перед собой новые цели и достигайте их. Мы благодарим вас за то, что вы остаетесь с нами, за ваше внимание и поддержку, за ваши добрые слова. Мы благодарим верного подписчика нашего Патреона и тех, кто помогает нам словом и делом. Спасибо всем, кто не оставил без внимания наши календари, открытки и блокноты, кто заказывал у нас волшебные портреты. Это большой вклад в будущие съемки, которые, мы верим, обязательно состоятся в грядущем году. Оставайтесь с нами, будем творить волшебство вместе. До новых встреч в новом году. Счастья всем вам!